And you can't keep a good girl down. She comes through the club looking for a good time. Gonna make that shake, that money on a dime. Don't be a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. All night. Baby doll just comes alive. Under the spotlight. All the girls wanna fall in line. We say, hey. Here come the ladies, about to give a little show. Hey. Here go the boys, you gotta show a little more. Give a little word, put up on the table, we'll be dancing all night. Everybody just comes alive. Under the spotlight. All the boys wanna fall behind. We say, here come the ladies, about to give a little show. Here go the boys, you gonna show a little more. Get it up, get it up. Okay, girls, let's show them how it's done. It ain't over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah! Messieurs, welcome to Moulin Rouge. Hey! Добрый вечер! Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер, уважаемые дамы и господа, ladies and gentlemen, мы с большим удовольствием приветствуем всех вас вместе и каждого по отдельности и говорим вам здравствуйте! Bonjour, madame et monsieur! Аплодисменты давайте сами себе, дорогие друзья, потому что сегодня прекрасный день! Самое лучшее, что может только происходить, происходит сегодня здесь. Я сейчас не конкретно про нашу сцену, а про то, что происходит там. Ну что ж, друзья, я с большим удовольствием хочу представить вам двух, на мой взгляд, привлекательных, в меру воспитанных, слегка образованных молодых ребят, которые сегодня вместе с вами проведут самый незабываемый вечер в 2012 году. Мой друг... Мне кажется, что нужно начать с тебя, так как тебе с именем повезло чуть-чуть больше, чем мне. Поэтому, дамы и господа, аплодисменты, мой друг Жан де Шеба. Ну и мой напарник, мой коллега, с которым мы прошли не одно французское поле, познакомились не с одной французской красоткой, очаровательный, сногсшибательный и по-настоящему острый на ум. Друзья, ваши аплодисменты! Антуан Тулуз Нико! Да, друзья, это я, можно просто по-белорусски Антон, можно даже так. А меня можно просто по-русски Иван или даже Ваня.